Дорогая, я вышел сегодня из дома поздно вечером. Подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат в партере догорал китайским веером. И туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и финикам. Рисовала тушью в блокноте, немножко пела. Развлекалась со мной. А потом сошлась с инженером-химиком и, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквях, в провинции и в метрополии, на панихидах, по общим друзьям, идущим теперь сплошной чередой. И я рад, что на свете есть расстояния более немыслимые, чем между тобой и мной. Не пойми меня дурно. С твоим голосом, телом, именем ничего больше не связано. Никто их не уничтожил. Но забыть одну жизнь... Человеку нужна как минимум еще одна жизнь. И эту долю я прожил. Повезло и тебе. Где еще, кроме разве что фотографий, ты прибудешь всегда без морщин, молода, весела, глумлива? Ибо время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте. Я вдыхаю гнилью.